Добрый день, дорогие друзья. Это наши уважаемые заказчики Ренат и Ольга. Просьба сказать пару слов о ваших впечатлениях. Вот закончили работы, первый этап сдали, печку сдали. Вот, что бы могли посоветовать нашим будущим клиентам? Обращаться в Витославицу. Мы долго искали модель дома. В общем, искали компанию, которая построит. Долго мечтали о даче, не могли определиться с домом, из чего он будет дом этот построен. Вот. Потом наткнулись в Инстаграме на компанию Витославица, начали смотреть все, что делают ребята. Очень понравилось. Приехали, пообщались, так скажем, вошли друг другу в доверие, ну и приступили к стройке. Да, на следующий день уже, наверное, договорились и начали строить. И вот вообще абсолютно не разочарованы, довольны. На всем протяжении этого мероприятия отличная обратная связь. Оба Евгения молодцы, оперативно реагируют и информируют. Советуют, да, помогают. Советуют, поэтому все отлично. Все очень понравилось. понравилось. Огромное спасибо. Воплотили нашу мечту, о которой мы мечтали. Это печка. Можно сказать, русская печка. Так что... В общем, совет один: обращайтесь в Витославицу и стройте шикарные дома. Спасибо большое. Спасибо за отзыв.